за белизны кулаки. Я не чувствую боли. Я играю лишь главные роли. Пусть они не всегда велики, но зато в них всегда больше соли. Больше желчи в них или тоски. Прямо ты или истинной воли. Они страшно подчас нелегки, но за них и награды поболее. Ты же хочешь заставить меня стать одним из твоих эпизодов. Кадром фильма, мгновением дня, камнем гулких готических сводов твоих замков, ключами звеня запереть меня в дальние из комнат своей памяти. И ни броня, ни виня позабыть и не вспомнить. Только я не из тех, кто сидит по углам в ожидании четном великого часа, когда ты соизволишь вернуться к ним там, где оставил. Темна и безлика их масса, ни одной не приблизится к главным ролям. Я не этой породы. В моих волосах беспокойный и свежий безумствует ветер. Ты узнаешь мой голос в других голосах. Он свободен и дерзок, он звучен и светел. У меня в жилах пламя течет, а не кровь, закипая в зрачках обжигающим соком. Я остра, так и знаю, быть не надо пророком, чтоб понять, что стреляю я в глаз, а не в бровь. Ты мне нравишься, мастер. С тобой хоть на край, хоть за край. Мы единым сиянием облиты. Это пьеса, судьба твоя. Что ж, выбирай. Если хочешь, я буду твоей Маргаритой.